Добрый день! Меня зовут Сергей Костеренко, и я 16-й день не ем сегодня. Зачем я это делаю? Я это делаю, во-первых, не первый раз, далеко не первый раз. У меня многочисленные практики многодневных голоданий, вплоть до 42 дней. И своим опытом я подтверждаю, что это возможно. И кроме того, это очень полезно. Почему? Потому что, во-первых, происходит очищение организма. И все это понимают. Когда мы голодаем, организм перестает есть пищу и через определенное количество времени настраивается на другой режим. Он начинает выедать все то, что у нас в организме лишнего. А именно всякие больные клетки, нездоровые части тела, все начинает у нас чистится, все начинает исчезать, а все отмершее у нас уходит. Почему это делает организм? Да потому что он просто хочет выжить. И первым делом он выедает то, что ему действительно не нужно. Поэтому первый эффект, конечно же, оздоровительный. Но есть эффект, который мне очень нравится. Это эффект чистого сознания. Когда мы голодаем, сознание переходит в несколько иной режим, оно перестает быть подвластно воздействием пищи, и оно становится более чистым, более точным, более сочным и ярким. Мысли приходят достаточно однозначно, все меньше и меньше становится вот этой мысли-мешалки, и когда вы хотите о чем-то подумать, вы просто берете и думаете. И третий эффект, который мне, в общем-то, больше всего нужен и для чего я это все делаю, это эффект аскезы, который влияет на судьбу. Что такое аскеза? Аскеза – это временное отречение от физических потребностей, от физических зависимостей. Ведь мы привязаны так или иначе к нашему телу, и мы от этого зависим. Но чем больше мы учимся быть независимыми от нашего тела и от его потребностей, тем больше в нас пробуждается нечто более тонкое, более совершенное, божественное, я бы сказал. И поэтому, когда вы практикуете какую-то из аскез, для меня голодание – это одна из моих аскез, то у вас начинаются качественные изменения в судьбе. Неожиданным образом начинают складываться события благоприятным для вас образом. Неожиданным образом начинают складываться новые контакты или отходят старые какие-то больные контакты, которые вам больше не нужны. Проблемные ситуации развязываются более легким способом. В общем, жизнь переходит на более качественный уровень и более плавно. Ну и при всем при этом у вас снижается негативный эмоциональный фон, вам становится просто легче жить и проще реагировать на те ситуации, которые когда-то вас раздражали. Так что я подтверждаю, что это возможно, я подтверждаю, что вот на текущий момент 16-й день голодания и чувствую себя вполне прекрасно и даже превосходно. И рекомендую всем вам это пробовать. Тем, кому позволяет здоровье, потому что есть некоторые ограничения, которые связаны, например, с сахарным диабетом и прочими такими серьезными заболеваниями, когда нельзя просто не есть. Вот. Но те, кто хотят, те найдут способ, и всегда найдется выход. Я желаю вам здоровья в этот яркий солнечный день. Я желаю вам легкой судьбы, и я желаю вам успеха. Всего доброго.